Приветствую тебя, дорогая мамочка, на моем YouTube-канале. Если ты еще не подписана, обязательно подписывайся и следи за моими видео. Сегодня я хотела бы снова поговорить на тему карантина. Вчера я поехала в санаторий, в котором совсем недавно отдыхала моя дочь. Наша путевка, к сожалению, не закончилась, но санаторий закрыли на неопределенный период. И попросили приехать забрать документы и вещи. У нас вчера настоящая была весенняя погода, светило солнце, было очень жарко, да. У меня Жигули семерка, естественно, там никакого климат-контроля нет. Машина простояла, вся разгорячилась, нагрелась. Я села в нее как в сауну, да, и поехала в санаторий за документами. Естественно, пока я доехала, вся там просто нагрелась, прогрелась вместе с этой машиной. Когда приехала к санаторию, да, еще и бегом пробежалась, потому что мне нужно было успеть в несколько мест еще съездить. Зашла, там меня на входе ждала медсестра в маске, там весь у нее камуфляж, да, и дала мне градусник померить температуру. Ну, в общем, я не была удивлена, моя температура была 37. Ну, потому что я прям чувствовала, да, что мне жарко, я настолько там в этой машине распарилась. И я увидела глаза этой бедной медсестры, она настолько была испугана, да, она мне говорит: женщина, немедленно покиньте санаторий. Вот так вот. Благо мне уже вынесли вещи, которые собрали там в кабинке. Мне осталось получить только документы. Я, значит, вышла из этого санатория, мне вот так вот в окошечко мои документы отдали. Ну, в общем, к чему вся эта история? Люди настолько боятся любых проявлений ОРВИ, да, то есть если с ними рядом находится такой человек, они ужасно напуганы. То есть я реально видела вот эти глаза медсестры, то есть она реально вот так вот боялась меня, да, и вообще не хотела находиться со мной на одной территории. То есть я должна была быстро обуться и уйти. Вот. К чему вся эта история, да, что мы просто уже зазомбированы. На самом деле в нашем городе еще не выявлено ни одного случая заражения коронавирусом. Выявлено в других городах нашей области, но у нас пока нет, да. И то есть, мне кажется, сейчас на улице, не знаю, чихни, кашляни, еще там что-то, тебя просто камнями закидают, потому что вот эти без конца новости, да, о том, что столько-то заразилось, столько-то умерло, люди уже настолько находятся в этой панике, что это какой-то кошмар. Но знаете, вот вчера поехала, да, в магазин, мне надо было съездить, я вышла, одела маску, зашла в магазин и увидела, что в масках-то на самом деле ходят вообще единицы. Ну да, это не совсем комфортно, плохо дышать, ты весь потеешь, да, в этой маске. Я, например, лучше, не знаю, лишний раз не пойду никуда, лишь бы только ее не одевать. То есть у нас паника, она граничит с какой-то неразумностью, да, то есть мы боимся, но мер мы никаких предпринимать не хотим. Мы продолжаем гулять, мы продолжаем ездить по магазинам, да, то есть у нас такие своеобразные каникулы. То есть, ну, тут уже сами решайте, да, что для вас важнее, ваше здоровье или все-таки покушать побольше и хорошо. Вот такие небольшие рассуждения на эту тему сегодня у меня получились. Очень хотелось с вами поделиться вот этой ситуацией. Я желаю вам быть здоровыми и счастливыми, нигде не чихать и не кашлять. И удачного дня!